Короче говоря, сделала ремонт. Я проснулся, потянулся, улыбнулся. Ну, спроси, я дебил? Конечно, нет! Я пошел в комнату. Ты меня спросишь, почему я снимаю на телефон? Потому что камеры нету, не хватает денег. Ладно, может быть, в 10 лет будет камера. Прошло 3 дня, как я сделал это. Намазал стены. Намазано, если не видите. Ну, оно чуть высохло уже. Лестница. Что это за штука там? Чью-то голову. А ты видел что? Молоток. Бибике. Я залез на кровать. Посмотрел на это кресло. Походу на кровать. Но я сплю взял. Если вы не знаете, реально сплю в зале из-за этого ремонта. Я сплю в зале из-за этого кресла. Пытался слезть. Упал. Ай. Подвернул ногу. Ай, больно. Еле встал. И пошел. Надел тапки. Тут не спачка. Это вон стену. Мам! Мама! Я тронул сначала случайно стену в нашей комнате. Пожалуйста, не выказывайте моей маме. Это же главное, чего у нас до стенки в комнате. Мама. Я думала, что у нас до стенки в комнате. Комнату. Елочку. Пошел. Ладно, умываться. Надеюсь, вы меня видите. Да, всем привет. Меня зовут Влад, я считаю, шучу, я его фанат просто. Пошел мыть руки. Включил воду. Помыл руки. Помыл руку. Ну, все равно это почти все. Пошел. Блять. Наш квартира. Не бил? Конечно ли нет? А может быть, да, я не знаю. Ну, вытер. Выключил воду. Вытер. Выключил воду. Вытер. Не ждет. Больно. Из камеры снимает? Да, она снимает. Я вытерся. Ой. Ой, пошел. Снял тапки. Пошел на кухню.
Вы меня заждались нового видео. Я же говорил в Инстаграме, скоро, короче говоря, я сделал ремонт. Надеюсь, вы поставите лайк, подписывайтесь на канал, лайкайте колокольчик, ставьте лайки, пишите крутой комментарий. Переходите по ссылке в описании на мой Инстаграм. Подписывайтесь, лайкайте фотки, переписывайтесь. И всем пока.